Привет, народ. У меня такой вопрос. Кто может подсказать такое вот дело? Появился стук в мотоблоке, в двигателе конкретно. Слышите, вот такой вот люфток появился. Я сначала подумал, что это шатун, вкладыш, там, точнее, короче, коленвал. Думал, там что-то это. Потом выкрутил свечку, вставил туда отверточку, и вот, при таких движениях, то есть вот это вот минимальное движение, у меня уже поршень начинает идти. То есть, значит, это явно не там палец, не шатун, там, я не знаю, вкладыш, что там это на коленвале. А я думаю, что это шестерня распредвала. Вот эти вот шестерня, кто разбирает двигатель, он в курсе. Там одна такая большая шестерня на распредвал идет, вторая на коленвале. И вот оно крутит, и клапана приводит в работу. Соответственно, я думаю, что это вот в этом причина. И вопрос в том, что если заменить только распредвал, уберет ли это этот стук или нет? Как бы он-то и так запускается, работает, тянет без проблем, но стук не нравится. Не хотелось, чтобы этого стука было. Он же, наверное, дальше там разбивает шестерню. Если, конечно, выработался сразу и коленвал, и распредвал, то тогда только замена и коленвала, и распредвала. Но мне вообще крайне не хотелось бы менять коленвал на нем. Это разбирать мотор, вообще, тем более он у меня недавно только разбирался, собранный. Надо было обратить внимание на этот распредвал. Вот такие вот дела. Что делать, не знаю. Если кто в курсе, напишите в комментах. Распредвал это сам недорогой, я посмотрел, там разные есть. Есть 250 гривен, есть 300 гривен, есть 350, есть 400, в общем, на любой вкус. Или, точнее сказать, на любой карман. Просто будет ли в этом толк. Вот такие вот дела. Поменять распредвал то не проблема. Крышку эту открутил, снял, распредвал вынял, новый вставил и все. Я думаю, головку для этого снимать не надо. Вот такие вот дела. В общем, кто шарит, отзовитесь. Буду благодарен. Всем удачи, всем пока. Мирного неба.